Рок принял вызов, а в назначенный день разложил 12 топоров и спросил, который же из них взять, чтобы убить тебя? Расщепляющий кости? Начал он. Бородатый топор с рунами Сейда и рукоятью из английского дуба. Или поток крови? Продолжал он. Двуручный датский топор, что рассекает воздух, как стрела в полете. А может, двойных рукодаров? Рыкнул он, распаляясь. Грозную пару метательных топоров. Тут человек, что вызвал Хрока на Хольмганг, размозжил ему голову большим камнем. Хрок умер на месте, а его топоры потом раздарили. Можем продолжить позже. Huh?
сдавлен насмерть. Вот так невезение. Вряд ли он страдал. Нельзя же торговать несвежей рыбой. Где там твой муженек? Опять рыбачит? Это твой муж ходит рыбачить под утесами? Да, все верно. А я торгую его уловом. Хочешь свеженькой рыбки? Я нашел его. И где он? В чьей-то постели? Отрабатывает долг? Мертв. Повздорил с разбойниками, а те скинули на него валун. Нет! Ох! Бедный мой! И я теперь без гроша! Вот, возьми кольцо. Я снял с него, оно твое по праву. Кольцо его матери! Дурак! Бедный, славный дурак! Спасибо! Хоть это у меня есть. Стоило мне замуж выходить. Осталась вдовой без гроша и товара на продажу. Бедный дурачок. А ведь я его давно предупреждала. Этой громадина. Как тебя звать? Эйвор, из клана Ворона. Эйвор? Из клана Ворона? Подходи, садись. Любишь ли ты пить?
Не меньше, чем дышать. А флютинг любишь? Люблю. Так слушай, больно умных не очень-то ценит народ. Уважают здесь тех, кто без удержу пьет. Коль не пьешь, уходи, здесь не любят чужих. Эль утешит меня после вершей твоих. Вот это ответ. А теперь ставь деньги. За флютинг Эльдаром. Когда выиграю, заплачу за твой Эль. Идет? Ха! Ты мне нравишься. Ты готов? Выпьем еще прежде, чем начать. На счастье. На счастье. С твоей рожей ходить всему северу стыд. А с твоей лошадиная жопа глядит. Отлично. То, что надо, чтоб мне лопнуть. Выпей еще. Так, так. А теперь еще. Ты дубина с уродливой данской башкой. Ты-то жизни лишаешь своей красотой. Вот это да! Умнее тебя я никого не встречала. Ты тоже хороша. Давай еще выпьем. Я победу сумею всегда одержать. Выхвостный мастер, да нечего врать! За всю свою жизнь я не слышала такого флютинга. Ты просто чудо. Ты тоже чудо, дружище. Трижды ура в честь Эйвора, чьей остроте ума нет равных во всей Англии. Ugh.
Буду осторожнее. Пошли мне соперника для Хольмганга, чтобы я испытал себя. Я жду твоего воина, кролик Локи. Скажи, чтобы встретился со мной на площади. Это и есть воин, которого ты выбрал для Хольмганга, кролик Локи? Выглядит достойно. Я, может, и воин, но этого кролика впервые вижу. Да, я давно уже готов. Ну давай, в бой! Получи! Ah!
собирайся. Ладно. И что же кролик Локи пообещал тебе? Богатство? Славу? Честь? Кролик молчал. Последуй его примеру. Сюнин, укажи путь. Thank you.
Я не этого ожидал. Come on.
Ух ты. Интересно. Нужно быть осторожнее. Хорошо.
Воины, сосредоточьтесь! Один!
Снова я нашел следы исполинов. Король дозволил мне, и я буду молиться Богу, чтобы этот свет признали святым. Сияющие камни — орудие того, кто говорит со мной. Я ищу единство всех его святых творений. Аита, Юнона, Минерва, теперь я знаю. Он открывает мне имена исполинов? Эти камни — их вехи?
Снова я нашел следы исполинов. Король дозволил мне, и я буду молиться Богу, чтобы этот свет признали святым. Сияющие камни — орудие того, кто говорит со мной. Я ищу единство всех его святых творений. Аита, Юнона, Минерва, теперь я знаю. Он открывает мне имена исполинов? Эти камни — их вехи? Укажи мне путь, Боже. Аминь.
пронизана странной силой.